Сегодня не разум по заданию МВидео выяснит, чего стоит внимание на Новый год на примере обычной семьи. Поменялись! Данный эксперимент показывает, что 50% людей обращают внимание на подарок. А теперь внимание! Покупайте подарки и получайте карты на скидку до 50% на будущие покупки. Хо-хо-хо! Спасибо за внимание. Так, бежевый холодильник LG с функцией No Frost всего за 25 990 плюс карты на 5000 рублей. МВидео. Нам не все равно.